Будильник Боря всю жизнь добросовестно будил людей. Он звенел утром, звенел днем, звенел даже тогда, когда никто этого не хотел. Но однажды ночью Боря понял, он больше не хочет будить. Все, хватит, пусть просыпаются сами, заявил он и отключил свой звонок. Утром хозяин будильника, человек по имени Олег, не проснулся. Потом не проснулся его сосед, потом весь дом, потом весь город. Спустя неделю мир погрузился в хаос. Никто не вставал вовремя, поезда стояли, офисы пустели, кофе оставался невыпитым. Боря гордо наблюдал за этим с полки. Но тут в комнату вбежал заспанный Олег, схватил Борю, потряс и, не раздумывая, запустил его в стену. Заорал будильник, но уже не от возмущения, а от страха. Он отлетел, ударился о шкаф, упал в мусорное ведро и внезапно включился. Дизи!